что же люди делают ночью. Вам правда это интересно? Вам интересно слушать, как человек спит? Что еще можно делать ночью? Что же можно делать ночью? Да, некоторые люди спят, некоторые занимаются разными делами, работа. Там еще гуляют, да, смотрят на звездное небо. И романтика, романтика. В общем, это не должно вас касаться. Да. В общем, вы, наверное, хотели узнать, что же делаю ночью я? И смотрите. Господи, вы же прелесть. Не так ли? Не так ли? Жалко пацанов. Зато хочу себе. Ничего.